Акафист Пресвятой Богородице пред иконою Товская, взбранной воеводе Владычице нашей Богородице, осенивший землю нашу огнезрачным своей иконы на толге явлением, похвальное возвышаем пение, Ты же, о Богомати, яко имущая державу непобедимую, от всяких бед избави нас зовущих, радуйся, радости наша, иконою Твоею нас присно утешающая. Ангел земный, человек небесный, святитель Христов Трифон, свыше предизбран бысть послужите святые иконы Твои на толге явлению, Владычице преблагая, той бо путь творя от Белоезера по реце Волге, в нощи столб огненный узре на брезе я пустыням, и достигнув места Тобой избранного, видя святую икону Твою на воздусе стоящую, и светом небесным сияющую, к ней же молебно припадая, со слезами теплыми сице к Тебе возглашаше. Радуйся, свяще богоприемное, темноту душ наших озаряющая, радуйся, зарение вечерняя, мглу грехов наших разгоняющая, радуйся, чудно приявшая Христа Бога, яко уголь горящий с небесного жертвенника, радуйся, купино неопалимая, законоположником Моисеем предзримая, радуйся, столпе огненный, нового Израиля путеводящий, радуйся, облаче росоносный, зной страстей наших утоляющий, радуйся, предстательнице всемогущая, тучи гнева Божия от глав наших отводящая, радуйся, заступнице усердная, от погибели вечной нас избавляющая, радуйся, образ Твой честный, в залог спасения нам даровавшая, радуйся, огнезрачным явлением Его на толге, землю нашу благословившая, радуйся, радости наша, иконою Твоею нас присно утешающая. Видяще токи чудес и исцеления от святой иконы Твоей, пренепорочное Дево, недоумеем песнославить и Тя по достоянию, кибо язык человеческий возможет изрещи величие Твоя, о дивная палата владычня. Обаче любовью Твоею побеждаем и дерзаем проповедать и чудеса Твоя, на толге явленная, и хвалебно пейте всех Творцу Аллилуйя. Разумев посещение Божие, чудный святитель, со страхом слезно молящийся пред огнезрачную Твоей иконою Богоматери Пречистая, и смотрением Божиим остави жезл свой святительский на оном брезе, и деже молящийся, наутрие же спутницы святителя, ищущая жезла его, обретоша вместе с ним таму твою небоявленную икону, на земли среди древес стоящую, и так о всем явлен бысть залог Божия благодати, земле нашей свыше дарованной благоволением Вседержителя, внушающего нам хвалебно вопить и к Тебе. Радуйся, девство, цвете неувядаемый благовонный, радуйся, белоснежный крине, росою Святого Духа напоенный, радуйся, Мати Бога Вышнего, милосердием Твоим и нижних не оставляющая, радуйся, Царица небесей земли, ей же все стихии покоряются, радуйся, мосте божественный, им же вернее и благонадежно приходят моря житейского лютую пучину, радуйся, путеводительнице благая, на стези спасительные нас наставляющая, радуйся, граде царя великого, в нем же странники земные, убежище благотишное обретают, радуйся, пристанище тихое обуреваемых, радуйся, стено ограждения роду христианскому, радуйся, покрови миру ширший облака, радуйся, радости наша, иконою Твоею нас присно утешающая. Сила благодатная иконе Твоей дарованная, Пресвятая Госпоже Богородице, созывает верных соборы, песнями духовными славите Тя, честнейшую Херувим и славнейшую Серафим, и боровши нетленно единого Троицы, предстоишь и ныне пред престолом Трипостасного Божества,
и деже воинства горние с трепетом вопиют «Аллилуйя», имея попечение о создании храма Божия и обители иноческие на месте явления чудной иконы Твоей на толге, Владычице Всемилостивая, Святитель Трифон, вкупе с насельники града Ярославля, со усердием многим обыденно храм Божий воздвигают, и тако созидают новую обитель святую, в ней же немолчно воспеваются Тебе благохваления сицевая. Радуйся, землю нашу в жребе достояния себе избравшая, радуйся, иконы Твоя чудотворная, яко звезды в ней умножившая, радуйся сиянием чудес Твоих, весну спасения нам возвещающая, радуйся теплотою милосердия Твоего, оледенелая сердца наша согревающая, радуйся щедротами Твоими, всяк возраст верных снабдевающая, радуйся, младенцы, милостивно окормляющая, радуйся, старцы, любвеобильно упокоивающая, радуйся, вдовицы и сироты, благосострадательно презревающая, радуйся, кающихся грешников, споручница державная, радуйся, истинных рабов Божиих, помощница всеизрядная, радуйся, радости наша, иконою Твоею нас присно утешающая. Буря скорбей Тобою утоляется, и свирепые страсти и волны в тишину прилагаются, преблагословенное Дево, ибо Тебе дадеся велия благодать всемирного заступления, тем же на святую икону Твою умиленно взирающе, в скорбях отраду, в недузях врачество обильно от нея почерпаем, и зовем гласы хвалебными на ней изображенному вкупе с Тобою, Сыну Твоему и Богу, Аллилуйя. Слышавши ближние и дальние, яко чудес источник явися на толге, святая и пречистая икона Твоя, Царица и Владычица всея твари, со усердием многим притекаху к целебному Твоему образу, приемля от него дары неисчетных Твоих щедрот, тем же и мы недостойни, стезею Отце в наших шествующе, с верою и любовью припадаем к Твоей чудотворней иконе, и Тебе от глубины сердечной вопием. Радуйся, яко икона Твоя, ангелами невидимо окружаемая, воздухо святи, радуйся, яко икона Твоя, огнезрачне на толге явившаяся, всю страну просвети, радуйся, яко иконою Твоею, человецы в недузях и скорбях помощь скорую обретают, радуйся, яко светом иконы Твоя демони прогоняются, радуйся, яко икона Твоя, граду Ярославлю и пределам его свыше, в наследие спасительное даровася, радуйся, яко иконою Твоею обитель Твоя на толге светло красуется, радуйся, яко пред Твоей иконою святители и люди благовейно поклоняются, радуйся, яко икону Твою все множество православно верующих боголепно чествует, радуйся, богомудрых иноков благая помощнице во спасение, радуйся, богопросвященные земли нашей крепкое заступление, радуйся, радости наша, иконою Твоею нас присно утешающая. Боготечная звезда, икона Твоя честная, Госпоже Богоматі, страну нашу полуночную сиянием преславных чудес просвети, юже яко дар божественный, земля наша восприемши, прославляет и воспевает Твои щедроты, Ты же всещедрая и всеблагая рода нашего заступнице, озари и наше сердца светом благодатным, да возможем богоприятно петь и Господу нашему серафимскую песню «Аллилуйя». Видевши чудо преславное, как у внезапо от иконы Твоей святые, пречистая Дево, от десные Твои руки и от левой ноги Тобою держимого Богомладенца, две струи мира благоухающего и целебного истекости, благовейный игумен Герман, с братьею ужаса и радости исполнишася, и помазующийся миром тем благодатным, Тебе сия радостная приношаху глаголы. Радуйся, алавастре драгоценный, Христово благоухание исполненный,
радуйся мирохранилище исцелений, никогда же оскудевающее, радуйся величием чудес Твоих, превосходящее разум человеческий, радуйся от доски сухие, миро целебное, почти естественно изливающая, радуйся тем миром недуги многие врачующая, радуйся мира излиянием, от иконы Твоей святые, милосердие Твое к нам показующая, радуйся души наша орошающая к подношению духовному, радуйся сердца наша увеселяющая Твоим божественным о нас благопромышлением, радуйся стамно всезлатая, манну небесную хранящая, радуйся скиния живого Бога, радуйся радости наша, иконою Твоею нас присно утешающая, проповедницы Богопросвещения, апостоли Христовы, их да узреша в лидде на стене храма Твоего, нерукотворенно изобразившуюся икону Твою, с благовением ей поклонишися, Богомати Пречистая, им же подражающие и мы смиренние, колено наше пред дивным и многоцелебным образом Твоим, Его же на толге огневидно явить и благоволила еси, усердно преклоняем и с любовью воспеваем, росшемуся в Тебе Спасителю мира хвалебную песнь Аллилуйя. Восия нам на толге немерцающая заря великих чудес, икона Твоя Божественная Богородица Дево, в ней же залог несомненный Божие благоволение и Твоего небесного заступления, земле нашей не спаслася, от щедродательной руки Вседержителя Бога, тем же радующийся славословием Твое милосердие и песненно Тебе вопием. Радуйся, хранительнице наша и утверждение, радуйся, помощнице наша и похвало, радуйся, нищих и убогих, изобильное богатство, радуйся, не гнушающаяся самих презренных и отверженных, радуйся, отрова погибельного, исхищающая к Тебе взывающих грешников, радуйся, от врат смертных, возвращающая опасно болящих, радуйся, Богом дарованная отрада страждущих, радуйся, скорое услышание верно Тебе молящихся, радуйся, благодатное утешение всех скорбящих, радуйся, несокрушимое защищение на Тя уповающих, радуйся, радости наша, иконою Твоею нас присно утешающая. Хотя человеколюбец Христос, явите велю любовь свою к людям, искупленным честною Его кровью, Тебе, Матерь свою пренепорочную, в покров и защиту роду христианскому дарова, Ты, бо воистину сердобольная Мати, являешься всем с верою и упованием прибегающим к Твоему теплому заступлению, Его же не лиши и нас, славящих пречестное имя Твое и поклоняющихся чудотворному образу Твоему, Сыну же Твоему зовущих, Аллилуйя! Новое и предивное чудо яви всех чудес Творец и всея твари Владыка, егда во время пожара обители Твои на толге, попущением Божиим, сгоревшу внезапно и храму Твоему, икона Твоя святая, неопалима и невредима в нем сохранися, ангельским рукам, а невидимо пронесена из заключенного и огнем пылающего храма, вне монастыря, в лесную дубраву, иди же на древе стоящей, светом сияющей обретена бысть, Твоим благопромышлением, пречистая и преблагословенная Дево, слышащая от нас сия достодолжные похвалы. Радуйся, сияющая благодатью и славою предивных чудес, радуйся, облеченная в светлую одежду, милости и щедрот, радуйся силою Твоею божественную, силу естества огненного победившая, радуйся икону Твою честную, несгораемую в огни соделавшая, радуйся залогу Твоего к нам благоволения, безвременно погибнуть и не попустившая, радуйся ангельским рукам Его из пламени исхитившая, радуйся свет тихий и радостный, от многочудесного образа Твоего воссиявшая, радуйся скорбное сердца иноков обители Твоя,
обретением Его возвеселившая, радуйся сетование их, на ликование приложившая, радуйся лишение их щедродательно восполнившая, радуйся радости наша, иконою Твоею нас присно утешающая. Странники мы, пришельцы в мире сем скоротечнем, путь творящий к вечному небесному Отечествию нашему, Тебе благую Одигитрию молим и просим, руководствуй нас стезею спасительную заповедей Христовых к светлому граду Иерусалиму горнему, и не попусти уклонитеся в дебри греховные, ведущие к темнице адской, да спасаем и помощью Твоею державною, сподобимся на земли живых петь и Создателю нашему вечно хвалебную песнь Аллилуйя. Всем вся благая и спасительная даруешь и от святые чудотворные иконы Твоя Богоматі Пречистая, юже яко сокровище многоценное зрящее, со гласом радования и благодарения взываем Ти. Радуйся скорбей и печали, благодатная утолительнице, радуйся недугов душевных и телесных, добрая целебнице, радуйся утопающих, скоропредстательная избавительнице, радуйся путешествующих, благонадежная хранительнице, радуйся слепых просвещение, радуйся хромых правохождение, радуйся немых ясноглаголание, радуйся прокаженных очищение, радуйся глухих благослышание, радуйся мертвецев оживление, радуйся радости наша, иконою Твоею нас присно утешающая. Вся страна наша православная, милостями Твоими Богоматі облагодетельствованная, немощно славит имя Твое и благовейно почитает пречистого лика Твоего изображение, им же дивное и преславное обыкло есть являти нам чудеса, тем же люди земли нашия, икону Твою в щит и ограждение от врагов видимых и невидимых присно имеют, и помощью Твоею святою побеждающие супостаты вопиют Царю небесе и земли Аллилуйя. Витийство наше песненное недовлеет ко изглаголанию всех чудес Тобою, Владычице, явленных и пресноявляемых нам, от многоцелебные иконы Твои анатолгие, но Ты, яко благая и милосердая Матери, не вознушайся наших недовлеющих и недостойных похвал, и милостиво преклонися к Тебе вопиющим. Радуйся, обрадованная преблагословенная Дево, радуйся, яко Господь с Тобою, Тобою с нами, радуйся, единая, избранная и добрая в женах, радуйся роду человеческому, отвершая вход в Царствие Горние, радуйся, возрастившая нам плод спасения, радуйся, спаса, росшая душ наших, радуйся в объятиях Твоих, державшая Вседержителя, радуйся на руку Твою, носившая всех Творца, радуйся млеком Твоим, питавшая питателя Вселенная, радуйся, одушевленный храме Бога Слова, радуйся, радости наша, иконою Твоею нас присно утешающая. Спасительное тихое пристанище, от треволнений моря житейского видим святую обитель Твою на толге, в ней же икона Твоя, Владычице, лучами чудес верные просвещающие, всех руководствует на путь благочестия и спасения, сего ради прославляем Твою благостыню, яко неотступно с нами иконою Твою пребываешь, души и телеса наши ею благодатно врачуешь, и вину ходатайствуешь за нас у престола Пресвятые Троицы, где же лица святых радостно возглашают Аллилуйя. Стена и покров граду Ярославлю дадейся, святая икона Твоя, щедрот человеколюбца Бога, ему же в человеколюбии подражающей царице и владычице наша всемилостивая, множицею грации от разорения ратного сохраняла еси, и во время пагубного бездождия дождь изобилен ему даровала еси пришествием честного Твоего образа, им же и ныне нас милостивно посещаешь,
и благоутробно приемлешь и пред Ним, возносимые Тебе от сердца наши молитвы с пением таковым. Радуйся слезы горестные, утирающие от очей страждущих и печальных, радуйся скорбные сердца, услаждающие Твоим благодатным участием, радуйся мертвого отрока воскресившая, к радости плакавших пред иконою Твоею родителей Его, радуйся чете неплодных супругов, чадородие даровавшая, радуйся девицу злым духом одержимою, от мучения демонского освободившая, радуйся мужа иссохшие нозе имевшего скоро исцелившая, радуйся в разбойнике впадшего, и тя на помощь призвавшего от смерти горьки избавившая, радуйся Ирея глухотою болезновавшего, ясно слышать и устроившая, радуйся оскудение брашен, в святей обители Твоей чудесно восполнившая, радуйся святотатца достояния обители Твоей похитившего, грозно наказавшая, радуйся радости наша, иконою Твоею нас присно утешающая, пение и моление наше смиренные, Пресвятою чудотворною Твою иконою, от любви теплое Тебе возносимое не презри, Госпоже всемилостивая, но благопослушлива буди к нам, поклоняющимся со благовением и верою Твоему божественному образу, и просящим со слезами милостивного Твоего заступления, Его же сила воистину превосходит всякое разумение, и созывает ангелов и человеков соборы, вкупе хвалите Творца, богокрасною песнею Аллилуйя. Светоподательную лампаду елея милости исполненную и призливающуюся, созерцаем тя очами веры, богоизбранная богоотроковице, и кротким сиянием Твоим озаряеми, любовью же Твоею присно согреваеми, Тебе, благой заступнице нашей, иконою Твоею дивной щедроты Твоя нам не спосылающей, благодарственною миленно глаголем. Радуйся во всяких нуждах и бедах, скорое вспоможение нам дарующая, радуйся в скорбях и печалях, небесную отраду в сердца наша проливающая, радуйся клирика обители Твоя, от потопления водного избавившая, радуйся жену, умершую к жизни возвратившая, радуйся бесных, многожды исцелившая, радуйся исступленных умом, смыслом здравым одарившая, радуйся очами болезновавших врачевавшая, радуйся слепца прозрети, пред иконою Твоею сотворившая, радуйся хромаго и ничащего, прямо ходить и устроившая, радуйся головою болезновавшему явлением Твоим во сне исцеление подавшая, радуйся радости наша, иконою Твоею нас присно утешающая. Благодати Божия, святое и непорочное жилище Мати Господа Вышних Сил, о благодати наш помысл, благочестно воспевайте Твоя чудеса, на толге отчестные иконы Твои явленная, и Твоим невечерним сиянием озари наши темные души, приводящие их к свету тресиянного Божества, и деже радость и блаженство вечное уготовано праведным, поющим немолчную песни Вседержителю Аллилуйя. Поем песни хвалы и благодарения Тебе, Богорадованное Дево, проповедуем велигласно величие чудес Твоих и богатство милости Твоя на нас и Отечестве и нашим явленных, и от глубины сердечное приносим Ти со смирением и верою сия похвальные дары. Радуйся, благая Мати всех, любовью чтущих Тя и поклоняющихся честному образу Твоему, радуйся, добрая младопитательница дев и безматерних сирот, радуйся мира христианского крепости несокрушимая, радуйся стран православных, защищение необоримое, радуйся святые православные церкви, многопетая славо, радуйся святителей и священников, благодатное удобрение,
радуйся іноком благоподвізаючимся, ходатайце вічного радування, радуйся й в мірі благочесно живущих, не лишающее твоего заступления, радуйся телеса наша врачующая от недугов многоразличных, радуйся души наша избавляющая от врагов невидимых, радуйся радости наша иконою твоею нас присно утешающая. О всепетая мать и росшая радость вечную Господа нашего Иисуса Христа, земным и небесным Спасителя, прими благоутробно молебное пение наше, пречудотворную иконою Твоею, с верою и благовением Тебе возносимое, и всесильными молитвами Твоими избави нас от временных бед и вечные муки, сподоби же в благочестии и правоверии пожить изде, в земном житии, таможде в будущем веце, в радости расти со всеми святыми, вечно воспевати Создателю нашему, Аллилуйя. О всепетая Мать и росшая радость вечную Господа нашего Иисуса Христа, земным и небесным Спасителя, прими благоутробно молебное пение наше, пречудотворную иконою Твоею, с верою и благовением Тебе возносимое, и всесильными молитвами Твоими избави нас от временных бед и вечные муки, сподоби же в благочестии и правоверии пожить изде в земном житии, таможде в будущем веце, в радости расти со всеми святыми, вечно воспевати Создателю нашему, Аллилуйя. О всепетая Мать и росшая радость вечную Господа нашего Иисуса Христа, земным и небесным Спасителя, прими благоутробно молебное пение наше, пречудотворную иконою Твоею, с верою и благовением Тебе возносимое, и всесильными молитвами Твоими избави нас от временных бед и вечные муки, сподоби же в благочестии и правоверии пожить изде в земном житии, таможде в будущем веце, в радости расти со всеми святыми, вечно воспевати Создателю нашему, Аллилуйя. Ангел земный и человек небесный, святитель Христов Трифон, свыше предизбран бысть, послужите святые иконы Твои я, на толге явлению, владычице преблагая, Той бо путь творя, от Белоезера по реце Волге, в ночи столб огненный узре на брезе я пустыням, и достигнув места, Тобой избранного, видя святую икону Твою на воздусе стоящую и светом небесным сияющую, к ней же молебно припадая, со слезами теплыми сице к Тебе возглашаше. Радуйся, свяще богоприемная, темноту душ наших озаряющая, радуйся, зарение вечерне, мглу грехов наших разгоняющая, радуйся, чудно приявшая Христа Бога, яко уголь горящий с небесного жертвенника, радуйся, купино неопалимая, законоположником Моисеем предзримая, радуйся, столпе огненный, нового Израиля путеводящий, радуйся, облаче росоносный, зной страстей наших утоляющий, радуйся, предстательнице всемогущая, тучи гнева Божия от глав наших отводящая, радуйся, заступнице усердная, от погибели вечная нас избавляющая, радуйся, образ Твой честный, в залог спасения нам даровавшая, радуйся, огнезрачным явлением Его, на толге землю нашу благословившая, радуйся, радости наша, иконою Твоею нас присно утешающая. Взбранной воеводе, владычице нашей Богородице, осенившей землю нашу, огнезрачным своей иконы на толге явлением, похвальное возглашаем пение, Ты же, о Богоматі, яко имущая державу непобедимую, от всяких бед избави нас зовущих. Радуйся радости нашей иконою Твоею нас присно утешающая. О Пресвятая Госпоже, Дева Богородице, Высшая Херувимов и Серафимов и Святейшая всех святых,
ты, всеблагая, на толге икону твою многоцелебную, блаженному святителю Трифону, огневидно явите благоволила еси, и ею многое незреченное чудеса содела еси, и ныне содеваешь и по твоему неизреченному к нам милосердию, тебе пред пречистым образом твоим припадаем и молимся, преблагословенная рода нашего заступнице, в странстве и сем земнем, многоскорбнем и многомятежнем, не лиши нас твоего заступления и покрова державного, спаси и защити нас, владычице, от роженных стрел лукавого врага спасения нашего, укрепи немощную волю нашу к деланию заповедей Христовых, умягчи окаменелое сердца наше любовью к Богу и ближним нашим, даруй нам сокрушение сердечное, покаяние истинное, да очистившись от скверны греховные, возможем принести Творцу благоугодные Ему плоды добрых дел, исподобитеся мирные христианские кончины и ответа правого на страшнем и нелицеприятнем суде Его, ей, Госпоже всемилостивая, в час грозный смертный, наипаче яви нам Твое многомощное заступление, ускори тогда на помощь к нам, беспомощным, и державною рукою Твоею, и схити нас из власти лютого миродержца, ибо воистину много может молитва Твоя пред лицем Господа, и ничто же невозможно ходатайству Твоему, аще токмо восхощеши, тем же на святый образ Твой умиленно взирающе и пред Ним, яко живейте сущи с нами, поклоняющийся с упованием благим сами себе и друг друга, и весь живот наш Тебе по Бозе молитвенно предаем, и Тя величаем, сросшимся от Тебе Спасителем нашим, Господом Иисусом Христом, Ему же с обезначальным Его Отцем и Пресвятым Духом подобает всякая слава, честь и поклонение, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Прими, о всеблагословенная и всемощная, пречистая Госпоже Владычице Богородице Дево, сия молитвы со слезами Тебе ныне приносимые от нас, недостойных рабов Твоих, к цельбоносному образу Твоему соумилением притекающих, яко Тебе самой ту сущей и слышащей моления наша, и подающей с верою просящим, покоему ждо прошению исполнение, скорбящим бо скорби облегчаеши, немощным здравие даруеши, расслабленных и недужных исцеляеши, от бесных бесы прогоняеши, обидимые от обид избавляеши, и гибнущие спасаеши, грешных кающихся прощаеши, прокаженных очищаеши, малых детей милуеши, от узы темниц освобождаеши, и всякие многоразличные страсти врачуеши, Ты, Госпоже, Владычице, Богородице, вся бо суть возможна ходатайством Твоим к Сыну Твоему Христу Богу нашему, о всепетая Мати, Пресвятая Богородице, Дева Марие, не престай молитися о нас, недостойных рабех Твоих, славящих Тя и почитающих и поклоняющихся пречистому образу Твоему, и надежду имущих невозвратну, и веру несумненную к Тебе, Преснодеве преславней и непорочней, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Дне светло сияет на толге образ Твой, Пречистая Дева Богородице, и яко солнце незаходимое всегда верным подадеся, Его же видим на воздусе невидимо ангелы, яко Никим, Держима, Преосвященный епископ града Ростова Трифон, тече ко явленному светящемуся столпу огнену, и по водам, яко по суху прейде, и молящийся ти верно о пастве и о людях, и мы к Тебе притекающе зовем, Пресвятая Дева Богородице, верно Тя славящих спасай, страну нашу архиерею все народы, от всех бед избавляй по велиции Твоей милости. Чудное и богоприятное светоносного зрака Твоего явление, Пречистая Дево,
с верою взирающим бывает известное чаяние спасения, столпом бо огненным являющий предстательство неусыпное и теплое заны к Богу высылаешь и моление, им же землю нашу от всяких бед избави, молимся, да радостными усты вопием те все, радуйся, предводительнице вечного блаженства, странное богоприятное светоносного зрака Твоего явление, пречистая Дево, с верою взирающим бывает известное чаяние спасения, столпом бо огненным являющий предстательство, неусыпно и теплое заны к Богу высылаешь и моление, им же от всяких бед избави, молимся, да радостными усты вопием те все, радуйся, ходатайце вечного блаженства. Величаем, величаем Тя, Пресвятая Дево, Богоизбранная Труковице, и чтим образ Твой святый, им же точишь и исцеление всем с верою притекающим.